Здорово, мужики! Выбрался в лес протестировать для вас дакотский очаг. Сейчас попробуем вырыть эту шляпу. По сути, две ямы просто, да. В одной все это дело жарится. Надо немного, наверное, расчистить поляну. Вот. В одной дыре подкидываешь дрова, и она у тебя как топка, и можешь на ней готовить. Другая, ну, просто подсос воздуха получается. Идея в чем? Вот люди, которые это делают, там вот, блять, просто тактические боевики-выживальщики. Вот Рэмбо реально. То есть ты его выкинь, я не знаю, с ножом просто в тайге, он, блядь, я не знаю, дворец тебе построит и будет жить там неделю, блядь, и ничего с ним не будет. Либо такие челы тоже с обмундированием за столько денег, что пиздец просто. Ты мог на эти деньги, я не знаю, нанять бригаду, блядь, телохранителей, которые за тебя будут копать. Мы это тестим для чего? Моя идея. Блядь, лес какой-то странный еще. Первый раз тут таинственный. Много где запрещено костер разводить. Вот в Европе, в частности. Да я думаю, в определенные сезоны вообще во всех странах запрещено. Блядь, земля ебучая просто. Вот корни всякие. Они вот еще склеют, знаешь, вот 3 секунды, блядь. Вот он просто, вот мы сейчас хоп, хуяк, у меня уже есть. У него, он говорит, у меня 30 сантиметров вход, а внизу на глубине 40 сантиметров, 60 сантиметров, блядь, ты ебанулся? Ты что, блядь, это 5 часов копал? Я не знаю. Короче, идея в том, чтобы вот пожечь, потому что разведчики, это вот, представь ты, блядь, разведчик, идешь за линию фронта в 24-й раз, как Арестович, и ты, блядь, начинаешь вот эту хуйню копать, блядь, лопатой бездымный огонь, блядь, разводить. Ты долбоеб? Не знаю, ребята, что-то, мне кажется, ни один разведчик никогда эту хуйню не копал. Только разве что на какой-то, ну, большой, длительную стоянку. Но, опять же, хуй его знает. Консерву, блядь, взял, захавал. Какой бездымный огонь вообще. Это как? Я не знаю, одно дело... Сухие дрова ты, если в супермаркете купил, принес с собой в лес, красиво их туда, блядь, заложил, розжига какого-то дорогущего туда ёбнул, и все, у тебя костерочек прекрасный, хоть в дакотском очаге, хоть в луже, где угодно. Ты, блядь, в мокром лесу. Я человек городской, я вот тестирую, просто мы из квартиры, ребята вышли, посмотрели видос, там миллионы просмотров, ребята, вот тебя, старик, знаю, ты такой, ебать, вот эта вещь. Дакотский очаг, вот эта вещь. Пришел, что, бездымно, хоп, дровишки кидаешь, оно загорается, кастрюльку сверху положил. Готовишь, что хочешь, отличная вещь, да? Мне кажется, пиздешь все это. Сейчас я для вас протещу, за сколько я эту ебалу выкопаю. Ну, а потом же нам еще дрова в сыром... Здесь корни, блядь, как они это копают? Я не понимаю. В лесу же корни. Я однажды крысу закапывал, сдохла. Питомец мой. Ну, в смысле, не такая, не чужая. Мы за нее деньги платили, чтобы она у нас жила. Это ж пиздец, блядь. Этот, говорит, полметра глубины, 30 сантиметров входное отверстие, 60 сантиметров... Ебать, я чела видел, он ножом все это сделал. Он говорит, делаем дакотский очаг ножом. Берет вот так вот, короче, ножом в землю хуярит, расковыривает, типа как киркой, и вот так вот руками начинает выгребать. И думаю, блядь, старик, ну, во-первых, мне жалко нож. Я, конечно, не знаю, то есть, ну, ладно, утилитарная, блядь, и ноги затекают. Ох, ребята, ну вы не захотите этого делать, честное слово. Просто, я даже не знаю, просто бред. Что, а лопату ты где возьмешь? Ну, а ножом вообще, ну, так он выкопал, там, конечно, много склеек было. Ребята, я честно думаю, дня 3 ее копал. Или просто за кадром на склейках, ну, доставал нормальную, блядь, лопату штыковую, здоровенную, садовую. Тут, ебать, тут пошла, короче, ну, просто жесть. Тут камни, какая-то глина. Прокопалась сантиметров 10 пока. А интересно, я вот это вот, когда вот так вот делаю, это, блядь, вот разведчика нихуя не выдает, да? Вот это вот клацанье. Это же, блядь, чушь просто. Ладно. Посмотрим, что из этого получится. Технологий много на самом деле. То есть, во-первых,
Ну, они же, блядь, еще все инженеры такие. Вот. Ты вот... Ладно, разведчик, да? Он, типа, подготовленный боец, он, может быть, 10 лет тренировался эту яму копать каким-то специальным своим инструментом. Никаких вопросов. Но они же говорят, типа, бездымный костер для выживания. То есть, вот, это как вообще? Это ты, типа, от кого-то прячешься в лесу с лопатой, очевидно, вырываешь себе вот эту яму и потом бездымно живешь вокруг нее? Ну, хуй его знает, ребят. Говорят дакотский, потому что Дакота, как штат, типа в Америке, что они вот у индейцев эту хрень подсмотрели. У индейцев, понятно, у них же стационарные лагеря, то есть, блин, они, может, там, ну, запекают, я не знаю, в яме такой какого-то, блядь, целую антилопу или что они там, ламу поймали. Это просто киркой надо копать, реально. Это просто ужас. Короче, ребят, для турпохода это просто дерьмо. Честно вам говорю. Вот. Но мы попробуем все-таки до чего-то докопаться. С ножом, конечно, да, с одним вообще. Я не знаю, как без топора, например, и пилы. Потому что я раньше думал, что топор в лесу достаточно. Блять, сука! А-а-а! Кажется, я выдал немного свое местоположение. Надеюсь, скрытность до конца еще не провалена. Жопа, ребята, не знаю. Блять, уже жрать не хочется, честное слово. А сколько сил ты на это... То есть это ж реально неприменимо вообще никогда. Потому что ты сил много тратишь. То есть если ты... Ну, реально, ты оказался в лесу, да, у тебя, блядь, лопата, топор, пила. Я, честно, вот люди, которые топором заготавливают дрова, я имею в виду из дерева. То есть не то, что у тебя уже напиленные вот эти чурбаки, а ты просто, блядь, свалил дерево и пытаешься его на дрова заготовить. Вы кто вообще? Я не понимаю. Ребята, всем можно овладеть, да, всему можно научиться, никто не спорит. Просто я хочу, чтобы... Наши такие обычные, мы же все-таки, блядь, урбанизация бешеная. Мы городское население. А время такое, что начинаешь думать о том, что, блядь, а может тебе скоро в лесах выживать придется. Прятаться просто как собаки. Или дакотский очаг этот поганый во дворе у себя копать, многоэтажки. Что, блядь... Ты сука какая. Тут, короче, деревья поваленные, какие-то таинственные, снизу подгрызанные. Тварью какой-то неведомой. Опасаюсь ее. Буду оглядываться почаще. Будешь, блядь, дакотский очаг во дворе своем жилого дома многоквартирного херачить, блядь, за милую душу. Просто молча. Очень. Потому что ветер, например, да? Или что? Да нет, да все равно ты, блядь, будешь мебель дома жечь. Наверное. Если уж согреться нечем. Хер его знает, ребят. Время такое поганое, что смотришь на вот этих... Мы же реально угорали с этих людей. Ну сколько? 20 лет мы просто с них ржали. Ай, блядь, ноги затекают, вообще жопа. Я смотрел на ютубе вот этот мистер Преппер американский. На самом деле, на мой взгляд, топовый чел. Очень круто объясняет и вещи полезно рекомендует. Но они там, блядь, с пухами все. Конечно, у него там видео, типа, какую из винтовок, с каких калибром я предпочитаю, сколько оружия с собой ношу. Здравствуйте. В США, может быть, но в США я, блядь, с оружием, наверное, бы просто без оружия из дома не выходил. Тут камни какие-то. Я еще чела смотрел. У него, короче, он говорит, дакотский очаг был. У него особо склеек не было. Он за 15 минут вырыл. Он, короче, вот так вот лопату вставляет полностью на штык. Вот так вот вытаскивает, в сторону складывает. Еще на штык вставляет. У него уже яма 2 штыка. Это что, блядь, такое? Я не знаю. Это то ли там было подкопано заранее, то ли песочек какой-то. В общем, это срань, ребята. Про что говорил, блядь, забыл уже. Вообще, если вы никогда не пытались развести костер самостоятельно, даже, я говорю, вот, со спичками, с зажигалками,
со всей хуетянью, просто вот без какого-то топового розжига в мокром лесу, ребята, просто смерть, реально. То есть, если вы думаете, что вы где-то, когда-то что-то выживете, ну, это исключено. Просто я пробовал несколько раз, и из мокрых дров развести костер, даже, блядь, без ветра, в каких-то там тепличных условиях, это жопа. Просто идите попробуйте. Ну или подписывайтесь, посмотрите, как я попробую за вас, и увидим, что из этого получится. Короче, технология этого дакотского очага дохерища есть. Рекомендуют в основном на склоне копать, чтобы подсос... Блядь, поезд еще едет. Таинственный лес, ребята, таинственный. Рекомендуют на склоне копать, чтобы подсос воздуха прокапывать сбоку. Вот. Чел тот с ножом просто, короче, вот так вот пырял склон, вот, и выгребал оттуда землю. Жопа просто. Найдите это видео, посмотрите. Вот, ну, если склон... еще, говорят, и типа найди какую-то яму. То есть уже изначально во враге каком-то должен быть, чтобы тебя не спалили. Вот. И ты можешь как ты можешь выкопать 2 независимые ямы. Ну, что-то это, блядь, не знаю, кажется, это вообще вздрочь. И потом пытаться как-то проковырять. Но ты лопатой это, очевидно, не сможешь сделать, правильно? Ты ж туда вот так не войдешь, не знаю, то есть как-то руками, опять же ножом. Вот. Не очень, мне кажется, если честно, вариант. Можно прокопать вот такую траншею, просто, ну вот, типа вот такого вот размера, и потом, значит, заложить что-то вниз, ну, типа палку какую-то толстую, которая потом воздуховодом будет после ее изъятия, и, значит, сверху землей захерачивать, утрамбовать, ну, как-то, я не ебу, как это сделать, ребята, честное слово, потом вот так вот как-то, чтобы оно у тебя все не расхерачивалось, ну, мне кажется, жопа. Самый, мне кажется, нормальный вариант, но там больше всего землеройских работ, это копать вот так вот под углом. То есть, как ты копал бы на склоне ровно, то есть, если ты не на склоне, но ты как бы просто вот отсюда... челы еще берут, короче... Ну, я вырыл подсосное отверстие за 3 метра от своего очага. Я думаю, чел, за 3 метра, ты что, блядь, ебанулся? Он говорит, ну, чтобы воздух там что-то то ли нагревался в земле, то ли охлаждался. Я не понял, если честно. Разведчик выживает. Я ебу, ребята. Тут какая-то, блядь, коричневая глина пошла, которую уже невозможно копать. Если честно. Я думал зайти в магазин сухие дрова какие-то купить, потому что подозревал, что я так заебусь с выкапыванием этой ямы, что уже не захочу. Блять, отлетает в ебало. Очки хорошо бы надеть, штаны изморал. Ну тут я вот в походе, да, вот я просто вышел, блять, дакотский очаг сделать. Не, это, ну, вещь, не знаю, напишите в комментариях, где вы считаете можно использовать это. Но я реально не понимаю. И я вот сколько вот по лесам где гулял, ну так, чисто просто как туристически, однодневно, ну, как однодневно, 2 часов, там, 3 часов. Просто чисто. Что заебали люди, ребят, честное слово, заебали просто вот в городах. Да вы чё, блядь, сами не знаете, что ли? Вот эти люди, которые не ты, как Ваня Усович говорил, вот они, блядь, все какие-то не такие. Слушайте, ну так можно, в принципе, потихонечку продрачиваться. У меня еще лопата тупая, конечно. Сука, думал, лесничий с ружьем. Ебанет меня. Лопата, конечно, тупая, но опять же, если бы она у меня была острая, чтобы я сейчас по камням здесь ебашил. Я не знаю, ребят. Как вообще лопаты точить? То, что мне, блядь, пойти к мастеру по ножам и сказать, затащи мне лопату. Я, блядь, иду в лес дакотский очаг копать. Это же, блядь, неадекватность какая-то, не знаю. Вообще в лесу хорошо. Ну, сейчас, кстати, не очень даже, что хорошо. Сейчас декабрь, кстати. Новый год почти, там, что-то 29-е. Вот. Не холодно, у нас +9. Все равно копается тяжело. А если это в мерзлой земле вы делать будете, ребят? Я не знаю. Блять. Сука!
Не, ну что-то получается, ребят. Ну, сделать это можно. Реально, это выполнимо. Немножко... Сейчас я вот этот каменный слой какой-то прошел. Тут... Песочек уже сыпется. Не знаю, если вы думаете, что я лошара, и вы такие, типа... Смотри, бери лопату, иди в лес, копай дакотский очаг. Вот прямо сейчас иди скопай, потом, блядь, расскажешь, как тебе весело было. Не знаю, ребята, что-то я уже заебался. Я уже домой хочу, если честно. Что мне уже, блядь, не нравится этот очаг. Но у меня здесь, давайте оценим. Сейчас сколько времени мы снимаем. Давайте я посмотрю. 16 минут. Так, ну что мы выкопали? Выкопали мы сантиметров 30, наверное. А радиус всего отверстия, ну, тоже 30. 30 на 30. Но, по идее, мне еще надо сантиметров 30 вниз пройти и там по ширине увеличить. Делать я этого, конечно же, не буду, наверное. Ладно, попробуем как-то... Знаете, что сделаем? Мы вот так вот... Сейчас мы изичный сделаем дакотский очаг. Мы вот так наискосок прокопаем траншейку. В нее... Я вот здесь палку видел здоровую. Сейчас мы вот так сделаем. Мы вот эту палку туда заложим. Вот так вот наискосок, ко дну. Потом прикопаем землей, утрамбуем хорошенько и палку выдернем. И у нас получится вот такое вот круглое подсосное отверстие туда. Все, будет готово. Но я сейчас все-таки немножко углублю, наверное. Так, чисто, чтобы, ну, блин. Для чистоты эксперимента, а то скажете, блядь, долбоеб. Мало выкопал, конечно, не работает нихуя. Я топор в машине забыл. Вот это большая беда. Потому что сейчас, когда мы это дело докопаем, надо будет как-то дрова добыть, чтобы его протестировать. Слушайте, он дальше копается легче. Или, может быть, знаете, сноровка появляется. Я так-то, ну, не помню, когда последний раз копал такие ямы. Наверное, никогда. Вот. Поэтому как-то дрова без топора добывать будем ножиком вот таким Lion Steel. Жена мне подарила. Посмотрелся, блядь, часов, наверное, 100 обзоров ножей для выживания, экспертов вот этих всяких ебучих. Ты должен себе выбрать нож сначала по типу, типа какой он. Там складной, не складной, full танк. Это когда вот он у тебя весь металлический, а ручки это просто такие приклепки деревянные с боков. Вот, они full танк. Блять, а надо вообще землю по краям выкладывать? Я что-то вот не помню, они так делали? Наверное, надо, я же так яму, по сути, углубляю. Ну да, но бывает не full танк, типа просто ручка какая-то деревянная, у нее всаживается лезвие. Вот, но это неприменимо для каких-то силовых работ, для бушкрафта и такого. Что, блядь, определись сначала. Сначала иди работать. Вот это я бы первое сказал. Что, блядь, за 3 копейки купишь обоссанный китайский нож, который, блядь, несчастные дети ковали в подвале, с самой обоссанной стали. Какой-то... Ай, блядь! Ну, это травмоопасно, я, ну, честно говорю. Это реально, это надо вот, ну, в очках каких-то. Фулл... Колени, опять же, промокают. Фулл защите какой-то. Ребята, это вот для... Не знаю, деревенские, может, они такие, типа, ты шо, блядь? Просто ебанулся. Не знаю. Короче, задешево хороший нож вы не купите, это я вам говорю. Просто я время на это потратил. Вот если вы сейчас только в каком-то... Чувствую, блядь, существ этих. Но не вижу пока их. Если вы пока только первые какие-то обзоры смотрите на ножи, типа там, что взять для everyday carry, каждый день носить, или там лучший нож для выживания. Блять! Заебывает, блять, больно вообще. Просто наказание какое-то. Посмотрите еще, блять, как я извозюкался. Это пиздец просто.
Да. В общем, если там для выживания, ну похуй вообще, для какой цели на самом деле вы ищете. Просто если вы только сейчас начали этим вопросом интересоваться, вот я за вас потратил, ну реально, ну часов 50, ну не меньше. Причем на русском, на английском, на чешском, разных языках смотрел. Такие выживачки, кстати, вообще везде есть. На американском пизже всего, с пухами и с доходами их. Вот. В общем, если вы только в начале поиска своего ножа, там, первого, второго, выживальческого, и как-то наткнулись на это видео, пизда вам. Это во-первых. А во-вторых, ну, надо дохуя денег потратить. Просто вот запросы типа бюджетный, там, охуенный нож швейцарский или еще что-то, ну, это просто чушь. Просто, ну, живем мы в такое время капиталистическое, что поделать. Труд отчуждается, экстра прибыли генерируются, и все стоит очень дорого. А заработать эти деньги очень сложно. Так что, ну, я считаю, что дешевле там $150 какой-то хороший солидный нож, ну, просто не может стоить. Вы же, блядь, нахуя эволюционировали, миллион лет рабочую кисть вырабатывали, покупаете себе инструмент, и что, блядь, у тебя есть чел, который там гальку какую-то друг об друга ударил, и ты вот этот, блядь, секач ебучий берешь, или есть просто произведение искусства, вот такое, например. Ну, твой выбор, старик, конечно, но, не знаю, если ты собираешься как бы свою жизнь на это устройство поставить, блядь, для этого нож берешь, чтобы когтями и зубами себе, блядь, не знаю, что делать, палатку не строить, огонь не добывать. Слушайте, ну яма уже пиздатая вышла, мне кажется. Я, кстати, доволен. Я что-то думал, что намного хуже пойдет. Смотрите, у нас уже и красивенько так получается полукругом. Не знаю, как вам, я считаю, вообще заебись. Так, ну сейчас надо как-то приметить тогда ровный участок, чтобы он выдернулся хорошо. Надо, я думаю, как-то вот так вот ее и ограничить. У меня пила с собой. Ёбаный в рот. Ребят, сейчас мгновенно мы ее здесь вот отпилим. И сразу посмотрим, какой длины нам надо тоннель для воздуха копать. Так. Тра-ля-ля. Ну, где-то здесь. Блять, на весу-то неудобно. Ладно, попробуем как-нибудь воспользоваться собственной ямой. Опа. О, нихера. Ребята, все, лайфхак я придумал. Смотрите, какая вещь. Копаешь докотский очаг. Надо отпилить ветку. Стыкаешь внутрь. Вот тебе готовый упор. Все, погнали, пилим. Трухлятинка сейчас вообще быстро пойдет. Ейба. Вот инструмент. Как бы ты, блядь, это ножом делал? Вот это, блядь, перестукивание или какой-то другой штукой. Не знаю, ребят, я это пробовал. Это дерьмо. Просто, ну, давайте смиримся, что если вот придется в лесу там с ножом выживать, ну, все мы сдохнем. Блядь, мне еще вторую сторону спилить. А вторую-то и не надо, зачем? Торчать будет. Все мы сдохнем просто. Ну, это неизбежно. Просто неизбежно. Люди реально, то есть у тебя вот есть профессия какая-то, да, ты там, не знаю, врач, блядь, археолог, водитель троллейбуса. Ты учился на нее, ты опыт нарабатывал, чтобы эту работу делать. Вот, чтобы выжить в лесу самому одному, или даже, я не знаю, там, блядь, какое-то укрытие от ветра. Вот ты видел видосы, да, там они какие-то ровные палочки вот так вот настругали, блядь, вот такой вот у него бруствер, он там вот улегся, костер этот ебучий, как он называется, ладья, что ли, этот из 3 бревен, ныдья, вот такой разложил, все, блядь, это смерть просто, ребят. Человек просто 20 лет, его учили, тренировали вот эту хуйню делать. То есть ты, блядь, там программный код какой-то пишешь, думаешь, там, как у человека в мозгу какую-то опухоль вырезать. Вот его, блядь, учили делать вот эту вот хуетень, чтобы не сдохнуть в лесу. Ну, вы просто с бухты-барахты, ну, сюда не залезете. Не суйтесь просто, блядь, в лес для какого-то выживания. Если какой-то катаклизм... Сука какая. Бесишь меня весь вечер. Если какой-то катаклизм, ну, выживайте в городе, в каких-то своих привычных условиях. Грабьте супермаркеты, там,
Главное, оружием, я думаю, запастись. Там, соседей как-то нейтрализовать или скооперироваться с ними. Что ну, вы же начнете выживать в рамках своего жилого дома в первую очередь. Нахуя вам вот эти костры в лесу, вот это прочее говно. Ну реально, это просто баловство. Падаль какая. Слушайте, а может так и прикольно это копать, назначить наш проход будет, куда мы палку закладывать будем для подсоса. Смотрите, блин, ребята, я вам второй лайфхак придумал. Слушайте, дакотский очаг, он, блядь, хуйня. Но он вот вдохновляет. Что-то он тебе дает. Идите, блядь, в лес, ребята, не слушайте меня. Идите и захуярьте вот эту штуку самостоятельно. Потом мне расскажете, как оно там. Заебись или не заебись. Это мы еще, блядь, до бездны. Ребят, я сейчас пиво бахну, потому что я уже заебался, честное слово, не могу. Посмотрю, еще снимает ли, а то, может, напрасно корячусь. Потому что, блядь, переснять это, извините, я реально не буду. Ну, нахуй просто. Если вы это видео не видите, то вы его не видите. Фонд золотых цитат. Сколько мы уже минут 20, да, его копаем? Блин, так-то результатов на самом деле неплохих достиг. Думал, будет намного хуже. Возможно, мы чего-то... Блять, ну если реально за час можно такую хуйню в лесу... Опять же, шумно это, то есть... Ну так, я думаю, что чисто девок впечатлить, наверное, можно. То есть есть же какие-то девки, но... Блять, земля, что ли, на меня летит? Наверное, я предполагаю. Ну, блин, женщины вообще разные бывают. Я думаю, женщины любые найдутся. Любят же всяких там и боевиков, и дровосеков, строителей, айтишников, и моделей. На любого мужика, наверное, женщина найдется. Но если есть такие, кто любит вот какую-то, наверное, такую выживальческую тему, то вот, может, вы куда-то в поход с ними пойдете. Вот, и они что-то, я не знаю, пойдут там грибы собирать или какие-то дела свои бабские обсуждать. Вы вместо того, чтобы нормально с мужиками бухать или рыбу, блядь, ловить, или просто, я не знаю, чилить на берегу, пойдем, вот эту хуйню выкопайте. Может быть, вот эти девочки упоротые по выживанию, блядь, придут такие: я ебу, это что, дакотский очаг? Кто выкопал? Вы говорите: я, Вася. Вот, и все. Ну, а потом ночью в палатку, мол, не застегивается проходной двор. Ну, я не знаю, ребята, я это не пробовал, это я так фантазирую. Может, нахуя, блядь, я вообще вглубь пошел копать. Хотел сначала просто землю вот от этого вычислить. Как-то выдаю себя мне... Ой, я, кажется, искру видел. Я видел чела, это пиздец. Говорит, развожу костер с одним ножом, и он искру высекал. То вот это само корисало, вот это уже ебала, по сути. То есть, если ты не пробовал, иди, блядь, попробуй. Потом хуй ты еще разожжешь, честное слово. Вот тебе надо вот просто взять какую-то вату, пропитать ее бензином. Нет базара. Говорят, типа, береста, да, супер сухая, панацея для розжига. Типа, ты где, блядь, ее возьмешь? Видишь хоть одну бересту? Я, блядь, ни одну не вижу. И сколько раз я находил березы, я не понимаю, блядь, она же мокрая, она же пиздецкая мокрая. То есть должен найти сухую березу, мертвую, которая еще стоит. Не знаю, может быть, просто в какой-то сезон, времени года она там как-то подсыхает, и можно ее вот так вот оттягивать пальцем. Но, блин, сколько я вот пытался как-то с берестой взаимодействовать, реально не выходило. А без нормального розжига вот эти все... То, что не зажигалка, реально хуйня, ребята. Просто вот вопрос зажигалки не в надежности, что она сломается, а в том, что ты долбоеб, блядь, их слишком мало взял. Конечно, она сломается. Ты, блядь, мозгом выживаешь, а не инструментами. Ты мозгом, нахуй, должен был подумать, что она накроется, и взять с собой их
5, я не знаю. Они же не весят ни хера. Вот. А вот эти кресала, это все шляпа. Так, а тот чел, он мало того, что кресало не взял, и, знаете, люди с ножа сзади фаску снимают, чтобы 90 градусов, острый угол был, чтобы ножом, типа, по кресалу херачить. И, кстати, тоже хочу с этим ножом так сделать. Что-то впадло, блядь, и денег жалко. И думаю, нахуя это? Ну, реально ж выебонство. Когда я буду, блядь, кресало чиркать этим ножом? Мне его жалко, блядь, мне его жена подарила. Стоил он дохуя, ну, по моим меркам. Блядь, взял его для выживания. Боюсь им, блядь, что-нибудь порезать. Вот это вопрос цены, опять же, ребят. Я говорю, то есть ты берешь нож, я тебе говорю, сначала заработай. Да, допустим, ты заработал, не знаю, ну, понятно, $200 не сложно. Я, опять же, не знаю, старик, у тебя, может быть, и сложно. Но ты как бы просто, есть у тебя $200, готов потратить на нож, правильно? То есть это же, ну, тоже не вещь первой необходимости на самом деле. То есть надо еще подумать, типа, когда ты там последний раз, я не знаю, маме, жене что-то покупал. Вообще, может, блядь, ты живешь в каком-то сарае обоссанном, или унитаз у тебя поломанный 2-й год. Хуя тебе нож, блядь, за $200. Просто нахуй не нужен. Вот, но если у тебя уже есть, и ты такой, блядь, Сука. Таинственный лес, таинственный, ребята. Да, если уж ты уж такой, да, блядь, я готов, нахуй, ебать, опять искра была. Я вам сейчас расскажу про этого чела, потому что это все релевантно. Блин, а может это я кремний какой-то нашел? Смотрите. Блядь, зашелестело что-то. Какой-то артефакт по-любому. Смотрите, ну-ка, если я по нему... Представляете? Вдруг я... А как это? А может быть я по лопате буду бить? Так. Блядь, кажется, скрытность провалена полностью в этот момент. Ладно, хуй с ней. Короче, вы такие долбоебы, что решили $200 на нож потратить. Ну, жалко же его будет, ребят, в натуре. Ну, то есть, ну, помнишь, как ты новый телефон берешь? Ну, ладно, потом, да, типа, бах-бах, привыкаешь. Вначале ты же его, блядь, ну, даже не пользуешься им нормально, как телефоном. Просто носишь его, как конфетку, мулепусечку свою какую-то сладенькую. Так у тебя и с ножом будет. Берешь нож для бушкрафта, приходишь в лес, и что ты будешь, блядь, дакотский очаг вот так вот выкапывать, ебашим по земле, вот об эти все камни, блядь, убивая нахуй заточку, и сталь, которую ты выбирал 2 недели. Про выбор стали тоже, ребята, это пиздец. Просто, блядь, даже не погружайтесь туда. Вот. Ну, а чел этот, короче, который с одним ножом костер разводил, знаете, что сделал? У него вот тоже фаска снята на ноже сзади. Ну, я даже не знаю, может, это и нахуй не нужно. Но, в общем, у него он берет просто камень, ну, просто обычный, вот как я такой нашел, какой-то твердый, и вот так вот по тыльной стороне ножа вот так вот, блядь, ебашит, и высекается очень хуево. То есть вот если ты берешь кресало нормально, оно знаете, вот, ну, мы в детстве, по крайней мере, так делали, когда вот большинство зажигалок таких было с пьезоэлементом и с крутилкой, какой-то деревянной поверхности к стене прислоняешь и ведешь вверх, и у тебя такой след искр. Вот, ну, охуительно. Но оно ничего не поджигает, просто как бы, ну, смотрится прикольно. Вот. Но потом пиздюлей получаешь, потому что, блядь, деревянный красивый шифонер испортил. Так вот это кресало, оно тоже дохуища искры дает, но они не поджигают реально ничего. То есть ты должен там вот этого материала самого как-то наскоблить туда, нахуярить в свой охуенный труд, который, блядь, воспламеняется просто от одного взгляда Зевса. И потом туда уже что-то как-то пытаться. А у него от ножа получались искры, ну, я даже не знаю, просто, ну вот как я сейчас видел, просто вот один какой-то малюсенький желтенький уголечек отлетел, и погас секунду. Самое главное, что она длится секунду, то есть он бах, она хоп, и он развел мне костер, ребят. Он этим ножом, блядь, срубил какую-то березу ебучую, ободрал ее на эту бересту, просто располосовал ее к хуям.
а потом еще расхуярил себе весь нож, так а вы понимаете, это то, что воспламеняется, это не камень, это ж не кремний, это воспламеняется, насколько я понимаю, воспламеняется металл, вот кусочки маленькие металла, которые под большим усилием, острые кромка вот этого камня были отсечены, и они накалились, я так понимаю, в воздухе воспламенились. То есть нож весь вот в таких вот дырках, ну просто нахер просранный, блядь. То есть это должен быть нож реально за какие-то копейки дешманские. Вот все и выбирайте, блядь. То есть хороший нож ты задешево не купишь. Это факт. Дорогой нож ты не будешь использовать по назначению, что тебе будет его жалко. Ну вот и спросите себя, нахуй вам тогда нож, ребята? Вам нужен не нож, вам нужен капитал и бабки. Чтобы взял нож, блядь, за $500, вырыл вот так вот им нахуй дакотский очаг, и все, и выбросил, блядь, его в лес. Какие-то бичи типа меня подобрали. И все. Вот это я понимаю дело. Сложный вопрос. Тут у нас дело ближется, кстати. Смотрите, уже получается довольно хорошо. Я думаю, что скоро уже можно будет палку закапывать. Сейчас еще немножко углубим. В лесу хорошо вообще, да, одному. Охуительно. Ходите в лес, только недалеко. Чуть-чуть отошел, и все. Потеряетесь и сдохнете. В зимнем лесу вообще постоянно вот истории. Потерялся кто-то, подох. Даже со спичками, блядь, даже с ножом. Что вы хуй разведете, я вам говорю. Это надо прожить, попробовать. Сейчас, может... Вот такая залупа получилась. Блин, ну не знаю, ребят, слушайте, это какой-то унитаз получился, нет? Охереть. Мы ж просто, блядь, дырку сделали деревенскую такую, знаете, на которую приседать надо, металлическая такая. Да, вот дакотский очаг. Коварен и причудлив. Подкидывает разные интересности. Так, ну все. Если я бы взял камеру, показал бы как-то... Блин, слушайте, у меня еще тут много грунта не вынято. Вот на самом деле глубже, чем я думаю. Сейчас мы зайдем. Попробуем там палку положить, утрамбовать, вытянуть. Вот. Если нормально каналом все будет, начнем заготавливать дрова. Вот. Я, конечно, это... У нас, знаете, вот в Европе у вас, где вы смотрите там, в своей прекрасной стране, у вас, не знаю, какие законные, да и вы сами их, блядь, не знаете. Вы просто идете нахуй в лес и думаете, да похуй я сделаю. Потом, блядь, тебя лесничий идет и ебет, и штраф тебе такой вламливает, что мама не горюет. Ты думаешь, нахуй мне, блядь, докот. Я этого лесничего больше, чем существ боюсь, которые старейшины говорят, что здесь обитают. Вот. Поэтому лес, блядь, он не ничейный. Он всегда кому-то принадлежит. Либо государству, что, кстати, может быть хуже всего. Потому что это такой владелец, который, блядь, сожрет тебя и не заметит. Скорее всего, хую какому-то богатому. Блядь, есть... Сука! Корень не хотел перерубаться. Вот, и есть у него какой-то лесничий, ебучий, очень злой. По-любому, блядь, с оружием. Придет и выебет тебя, если оглядываться не будешь. Так что, старик, лес дело недоброе. Это я еще не говорю о том, что хуйня живет здесь всякая. Не знаю, ребята, я, конечно, атеист. Блять, в Господа нашего Бога Иисуса Христа не верю. И в пророков там всяких, салалам алейхим ассалям. Но сходите, блядь, в лес. Просто послушайте вот эти вот. Он говорит с тобой, деревья, вот это, сука какая. Вот это вот все. А лучше в ночью. Вот берешь фонарик такой налобный и ночью идешь один в лес.
А потом садишься на кухню и на голубом глазу рассказываешь, что да все там, блядь, нормально. Кто там, вы все говорите, что не живет тут, сука, никто. Хуй, здесь были. Ладно, ребята, палочку я вложил. Сейчас мы ее закопаем. Хорошенько утрамбуем. Потом вытянем, и получается дакотский очаг готов. Блять, кстати, ну, слушайте, если эта хуйня будет работать, довольно быстро получилось. Я, правда, ну, не расширил вот там вот внизу, как они хотят, чтобы котлом расширяющим все было. Это же вздрочь какой-то. И обвалиться может. Не знаю, так-то ты какой-то котелок или кастрюльку сюда хуй поставишь. Надо какие-то палки, наверное, крест-накрест вот так вот дать. Ну, не знаю, это уже потом попробуем. Так, ну все, закапываем. Не знаю, может быть, конечно, мое решение инженерно спроектировано не лучшим образом, на ваш взгляд. Ну иди, блядь, сделай и покажи. Я смотрел другие. Все говно, ребят. Блядь, придется мне обратно яму-то эту свою теперь закапывать или что? Она что, насыпается? Надо мне немножко прикопать и потом вот... надо мне вот так лопатой, наверное, придержать и в стену вот здесь утрамбовывать. Блядь, кроссовки еще тоже испорчу здесь. Блядь, ебаный лес. Недружелюбное место, ребят, недружелюбное. Сразу вам говорю, если вы не пробовали, ну вам нахуй не надо. Сидите дома, просто сейчас слово, целее будете. Что это дело такое? Бывалые, блядь, не вывозят. Вот я не про себя, конечно. Про других бывалых. А вы хотите с бухты-барахты. Ну, это просто другая планета. Прикинь, ты в городе, блядь, у тебя выживание, это чё? Чтоб тебя на красный свет не сбили. Блядь, и гопари какие-то, чтоб в переулке не зарезали. Входить в райончик. Здесь по-другому все вообще. Другой мир, ребят. Нахуй оно вам не надо, я вам так скажу. Так, ну чё? Смотрите, вроде получается что-то наподобие тоннеля. Сейчас здесь лишний грунт заберу. Здесь деревяшечка, она торчит. Так, вынимаем остатки. Ну, практически все готово, ребят. Сейчас будем дрова добывать и зажигать. Блять, так я рад. Да ладно, я вообще не думал, что получится. Вот это, блин, может, это вообще вещь. Дакотский очаг. Нормально, интересно, кто тут трамбовал. Вот так. Так, ну все. Че, вытягиваем, погнали. Ну, блядь, что-то она там хорошо сидит. Так, потихоньку, наверное, или, может быть, я не... Блядь. Вроде бы это Homo sapiens. С каким-то псом. Пронесло, ребята. Можем продолжать. Так, ну что? Что-то не идет, блядь. Сука! Все, блядь, я грязный, ребят, спотел. Домой пошел, заебался. Идите, не знаю, не советую. Заебетесь, блядь, раньше, чем удовольствие начать получить. Честное слово. Взял просто, блядь, не знаю, принеси нахуй мангал с собой. Какой-то алюминиевый или там из нержавейки, титановый, самый легкий. Или какую-то щепочницу обоссанную. Ты на дожде и везде разожжешь, если ты, конечно, способен. Вот. А лучше вообще не ходи в лес. Все. Давайте, мужики, бывайте. Пошел я опять в свою теплую квартирку, помоюсь и сяду на диван.